Я, кажется, начинаю потихоньку догадываться, зачем русским так вперлась наша Херсонская область. А на самом деле вся область их особо как-то так и не интересует. И сам Херсон на первые три буквы своего названия им, в принципе, не впал. Один маленький такой его пригород им нужен. Они там то ли свою столицу собираются, объявить то ли какое-то духовное пристанище свое, обустроить заодно и Міровий центр воєнного іскування організувати, щоб усі бачили і розуміли, як воює російська армія, про яку хто б там що не говорив, але Чорнобайівка у них в крові. І чому б вони там по ходу війни не учились? але чорнобайівські методи воювання у них все одно всіх щелі лізуть. Российский военный о Красногоровке спокойно могли бы забрать за месяц. Если бы российским военным поставили задачу быстро освободить Красногоровку в ДНР, то они могли бы забрать населенный пункт за месяц. Но бойцы работают спокойно и с минимальными потерями, сообщил командир штурмовой роты с позывным шмель. Я мабуть, воздержуся дижусь того, щоб з'язвити на тему, як же втора армія міра скатилась від Києва за три дні до Красногоровки за місяць. Ну вони ж не винуваті, їм просто команди відповідної не дали, тому вони дохнуть по другому графіку, який на удивлення, оказався у них і ще потерями мінімальними. Я зараз просто з ужасом питаюсь представити, що ж у вас тоді читатиметься потерями максимальними. ВСУ разгромили танковую колонну россиян, появилось видео, штурм Красногоровки провалился. В интернете появилось видео разгрома российской колонны бронетехники, которая попала под массированный удар ВСУ при попытке штурма Красногоровки. Украинские военные с дистанции обнаружили приближение россиян и моментально подняли в воздух беспилотники, которые нанесли основной урон противнику. Два российских танка и две БМП были полностью разорваны на части. На видео хорошо видна детонация российских танков. Характер взрыва позволяет утверждать, что машины ликвидированы вместе с экипажами. В комментарии к видео украинские военные отметили, что колонна россиян была разбита совместными усилиями нескольких подразделений. За выявление и сопровождение целей отвечало подразделение Shadow. Ну тут может да, я как-то так и поторопился. Два танка и два БМП вместе с их экипажем это у них так, это, ну, закуска на завтрак. Они такие даже потери не считали. Было бы у них под рукой какие-то еще танки и БМП, у их тут же с удовольствием на винегрет бы тоже пустили. А знаете, что их не было? Бо вони их, ну буквально пару дней назад на соседнем направлении полностью все просрали. Танковая мясорубка. ВСУ разбили крупнейшую колонну РФ под Курахово. Войска РФ бросили в атаку колонны бронемашин, стаю мотоциклов и 200 десантников. Враг пытался прорваться на Кураховском направлении, но его остановили бойцы 79-й отдельной десантно-штурмовой бригады ВСУ, которые держат оборону в юго-западной части Донецкой области. Сообщение бойцов появилось в сети вечером 24 июля. Указывается, что Таврическая бригада отбила самую большую попытку россиян прорваться на Кураховском направлении. В бой пошли 57 бронемашин. Из из них 11 танков, 45 бронемашин, одна машина поддержки танков «Терминатор». Этому массиву техники помогали гонщики на 12 мотоциклах и 200 российских десантников. Ну, по нынешним часам, они действительно собрали рекордную, такую даже для себя самих армаду. Бо сейчас на третий год войны уже даже самый последний дурак в военном деле понимает, что подобная колонна, она ну, просто так для красочного самоубийства. Все. И что они после нескольких вот таких же Красичних атак на углідар, що вони більше таким не займаються. Ну, Наші ждали, наші вірили і не зря дождались таки Чорнобаївка ожила. Россияне начали атаку утром и двинулись сразу с нескольких направлений. Сначала их останавливали на дальних поступах артиллерии и минами, затем в ход пошли FPV-дроны. В какой-то момент штурм захлебнулся, бронемашины остановились, а десантники рассыпались по укрытиям в лесопосадках. Однако их и там находили операторы беспилотников, подытожили украинцы. В итоге боя наши десантники подбили 6 танков и 7 ББМ с пехотой. Сожгли все 12 мотобайков. Россияне понесли огромные потери в живой силе. 40 россиян уничтожено, еще 37 ранены, говорится в заметке 79-й І все це подробно, в усіх деталях, є на відео з наших безпілотників. Ну, похоже, ці відео тільки ми з вами і дивилися. Російські генерали время тратити на цю совершенно не стали. Вони це час на підготовку ще одної атаки. Точно такої же. точно на тому ж направні. Ну так а що, а що їм мешає? уничтожили десятки единиц техники. Десантники под Курахова во второй раз масштабно разгромили россиян. На Кураховском направлении в Донецкой области украинские десантники из 79-й отдельной десантно-штурмовой таврической бригады отбили очередной масштабный штурм оккупантов, которому привлекли 57 единиц техники. Оккупанты в течение одного дня задействовали 10 танков, 47 боевых бронированных машин с пехотой, 10 мотоциклов и один багги. Несмотря на огромное количество вражеской техники, все попытки врага в очередной раз были умножены на ноль. В ходе боя наши воины поразили 12 боевых бронированных машин, 8 российских танков, 9 мотобайков и багги. Уничтожено 36 оккупантов, еще 32 ранены. И вот между первым и вторым событием прошло буквально несколько дней. И нема никаких гарантий, что они в третье не полезут в ближайшие дни там же, на том же направлении, в том же составе и с тем же успехом. Если, конечно, наш Крым будет где-то столько техники, которая пылает точно так же и на других направлениях, а там, где техники не хватает, ну, так, какие проблемы? Им что тяжело, что попало в точно такую колону собрать? появилось видео ударов по огромной колонне войск России. Отмечается, что эти кадры являются подтверждением численного преимущества врага на Покровском направлении. Аналитики Deep State показали движение и поражение огромной колонны российских оккупантов из Сокола в сторону железной дороги в Донецкой области. Данные кадры являются еще подтверждением численного превосходства врага на Покровском отрезке. Подобные колонны движутся и по посадкам, иногда таким, а иногда и несколько большим числом, говорится в комментарии к видео. И вот такие вот новости про разгромы буквально колонна. Русские, вы знаете, они полюбляют именно так воювать, поступают сейчас каждый божий день. Вони действительно в последнее время что-то там накопили, повытягивали все, что могли с резервов. И сейчас с всех сил стараются делать вид, что они прут кругом и от именно пруд. И да, благодаря такой тактике, благодаря такой жестокости до себе самих же, они иногда где-то и проползают. Сами при том понимают, что цена таких продвижений, она просто зашкальна. ВДВ за честность и справедливость. Блять, как вы все за... Эти победители на фронтах СВО. Мы взяли 100-200 метров, мы освободили Хутор Энский, мы заняли полсела Работина, мы заняли еще один остров. И так, блядь, везде. А то, что за эти метры освобожденной территории полегли тысячи наших пацанов, вам, выгодным, воен-блогерам и госпропаганде, вам на это насрать. Не, ну что всем, нам, например, не насрать. У нас тоже, знаете, за эти несколько лет народ так изрядно устал от войны, особенно когда ты проводишь и за чтением. Ленти новості у екрану у нас теж горюють по поводу вот кожного упом'янутого вами хутора. А про те, яких потерь дається ця кожна сотня метрів, у нас от іноді стараються не замечать, а зря. Це вже навіть руски, вже самі упораті, вже вони це заметили. Военкор Котенок. Темпы нашего продвижения замедлились. Медленно от Донецка на запад ползем жабими прыжками. Понятно, почему замедление. Людей нет. Уровень потерь высокий. Для тех, кто не понимает, наступать неким физически. Истощилась живая сила. Все это с учетом того, что некоторые военачальники стараются подогнать результат к необходимым датам. Все понимают, что к концу года есть вероятность начала договорнячка, Пытаются успеть. На Харьковском отбиваемся с тяжелыми потерями. Липцы, Волчанск. Ползем на Сватово, Купянском. На днях взяли песчаные. за Запорожье дня простоят. Не, что то вы рано, как то носы повесили. Это вообще -то наша фишка. Плакаться, что нам ніким воювать. А у вас, по данным наших историчек, народу немерено. Яким вони, понимающие, что вони так не вытянут, все равно воюют от всей души. И вот многие наши хлопцы на разных направлениях, вони не дадут сбрехать, что в последнее время вони их технику даже в глаза не бачат. Ту вони пакуют какими-то вот такими колонами, которые наши с удовольствием палят во имя святой Чернобаевки. А вся их движуха сейчас сводится до элементарной мясной тактики. Другой у них сейчас нема. Максим Калашников. Страшная цена перемалывания. Пехота не штрафбат. Страшным в Великую Отечественную была разведка боем. Ее применяли лишь тогда, когда не удавалось иными способами установить расположение огневых точек и артиллерии гитлеровцев. Тогда на их оборону бросали штрафников. Почти на верную смерть. Пока они шли на пулеметы и пушечный огонь вермахта, штабники быстро наносили на карту выявленные огневые позиции врага. Уцелевших в этих атаках амнистировали. Правда, в наши дни легкомысленные репортеры и аналитики любят радостно заливаться сообщениями вроде «Наши провели разведку Боем. К чему я это? К тому, что оказывается в нынешней СВО не только пехота ВСУ кидает совместные штурмы, но и стрелковые части вооруженных сил РФ. Тактическое искусство свелось к тому, что всю пехоту норовят кидать в вечные разведки боем. И да, при этом части стачиваются почти по Зинхуберу. Человек достаточно высокопоставленный говорил о том, что по сути первая задача штурмов выявить огневые точки. Прокатила, значит пробились, заняли посадку, нет, ну значит повыявляли огневые точки, поработали живцом. Такая массовая разведка боем. Именно потому, именно вчера. Путін різко в два рази повишає виплати контрактникам за найм на цю війну. Бо їм треба, ну поки є з чим, хоч то підтримати ілюзію собственної бездонності. З технікою, ну як ви зрозуміли, ця тема вже не канає. її на таку масову стратегію вже просто нема. Тому вони працюють тупо м'ясом. І якщо їм, благодаря цій тактиці, Удається, то продвіження на 100 метрів або кілометр може нас відкусити, вони це вважають успіхом і це ще більше працює проти них. Бо далі буде ще ж дорожче. Але вони, поки окремо можемо повторити, нічого самі собі не можуть, де да і не будуть. А нас це, як би на даному етапі це не виглядало тяжело, нас це взагалі страшно. Тому якщо вас різко починає накривати паніка, просто вспоминайте 2022 рік. Чи тоді не точно таке ж було. А ніхто нового за все це час, як бачите, нічого не придумав. І тому я предлагаю повернутися до цього розговору так через місяць другий який нам треба, просто вистоять. А ці ж стоять не будуть, вони цей місяць другий з удовольствием пустять на таку самоубійственну м'ясорубку, що та Чорнобайівка їм ще довго в романтичних снах снитиметься.